до Зеленського. В угоді зброя в обмін на накопалили. Тобто використають нас, а зброю не дадуть. Використовують нас, а зброю Ви знаєте, так, така опасність є. От чітко. Угу. Є така обман, да? є така опасність. Здесь, знаете, как может быть идти? Yeah. Здесь не прямо такие обман, а, допустим, вот э, как хочет Трамп, чтобы больше поставлялась э, помощи Украине, ну стран, ну допустим, Евросоюза. Yeah. И вот здесь, да? Вот здесь вот может быть момент обмана, который мы наблюдаем длительное время, когда говорят: да, мы дадим, да, нам сказали, мы дадим, все решено. А на самом деле поняли, как всегда. Yeah. То, Стоп. Есть, э, то есть тут есть момент обмана, да, подлоха, скажем так. А я по сухому залышку? А вообще будут будет сброви в Украине на ресурсов. Тут надо сильное давление категорическое решение, потому что, видите, будут опять кто-то да, кто-то с удовольствием да, все, что можно да, а есть такие, которые будут опять как старая песня, как была. Угу. Поэтому тут надо как-то решать. Вот этот вопрос, кстати, не решен. Угу. Это на первый взгляд кажется, что это так, а на самом деле, понимаете, легко сказать, а, да. а как трудно сделать. Ну, звичайно, ми всі переживаємо, хоча ми розуміємо, з одного боку, це можуть, можуть бути можливості для розвитку економіки, для робочих сил, а з іншого боку, це можуть просто бути дірібани, все, і знаєте, розділили між собою і поїхали. Побачимо, як це станеться. Любесеньки, дякую за три донати на Збройні сили. Дім, подивіться, будь ласка, з пані Оленою прильоти по ізюму. Це була наводка? І чого вони туди прильоти були? Ну, що я ізюм на тому, що туди будуть відліти. Опасність для Ізюму, це була наводка. Вот то, что там же административное здание прилетело. Угу. На лодка была. Да, сто процентов, смотрите, на лодка. Да. И если мы говорим дальше, смотрите, дальше изюм остается опасность, остается опасность для центра. Ну где-то с центра, угу. да, я не знаю. Опасность, давайте так, все, что связано с детьми. желание оставить без света или то, что горит, но здесь ограниченные возможности. Да. Но опасность идет. Видите, тут есть шпигуны, предатели, наводчики. Мне кажется, что они сквозь Ну, понятно, да. Тут... Ну, любезники, бережите, да, погнали. Далее, э... Питань багато, я ось навіть ваші передивляюся. І я розумію, що людей дуже просто цікавить, на все-таки. Чи буде. Мені багато глядачів пишуть, що ЦЦК незаконні терапели, чи буде вони все-таки стануть частиною Міністерства оборони, чи ні? Хто? ТЦК? Так. Да. ТЦК стануть частиною Міністерства оборони. Тобто об'єднаються і буде знаходитися? Стануть частиною Міністерства оборони. Зараз покажу. Ну, как бы к этому все идет. Смотрите, первые карты говорят, так должно было быть, так должно быть по правилам, да? Почему они так действуют? Да. А потому что есть какая-то, ну, кому это выгодно. Поняли, когда да. часть из них, к сожалению, обратите внимание, часть из них, я не про всех говорю. А часть з них може бути саме для розкачування ситуації країни. Та, да, що хоче може бути. А любесеньки питають, і я вас перепитую: все-таки. Ви бачите, що існують ці терористичні акти, які відбуваються в ТЦК там з гранатами, це mm -hmm. вже пішла регулярна ситуація, буде повторити? Чи якось копірують його? Це все правда. Все таке. Как это правильно спросить? Че будет повторить ситуации, повязанные с педагогикой? Диверсионная деятельность да. в отношении ТЦК. Будет дальше продолжаться? Диверсионная деятельность. Ну, будет сильно препятствовать этому. Сейчас да. очень усиленно, прямо усиленно работает. Да. В этом направлении. Но еще, к сожалению, могут быть случаи повторения. Да. Я зрозумів. Любесенькі, дякую, що ви є. Ставимо лайки, дарати на збройні сили. Пані Олена, сьогодні була розмови, що наші пішли в наступ на, на Курщині. І Зеленський говорить, що росіяни не, не зможуть відвоювати Курщину в цьому році. Давайте подивимося, наші будуть просуватися на Курщині, чи вже ні? Чи закріпилися і сидять? А, давайте я не буду на цю тему говорити, тому що у мене такі цікаві карти випадали. І коли говорять, що там є определені цілі і задачі, стоять перед нашими хлопцями, вони дуже важкі. Ну, они де вполне выполнимые, і це було би бы мощным козирем для нас. Давайте так, да. пусть давайте мы им пожелаємо, щоб у них все вийшло. Дай Бог, ви відповіли достатньо на це питання. А от про Крим глядачі питають наші глядачі Валентина? Ні, Наталі про те, що наші перестали говорити ну взагалі залі боротись за Крим, бо Трамп і Маск вважають його російським. Давайте так просто питаємо чи наші будуть продовжувати атаки на Крим. Украинские вооруженные силы будут продолжать атаки на Крым. Украинские вооруженные силы будут продолжать атаки на Крым. Подвисла, действительно, смотрите, подвисла ситуация, правда. Повторение будет вернуться к этой теме, да. Повернуться, да? Угу. Башня падает, смотрите. То все-таки у них не такая думка, але наши підуть все одно, да? То есть наши... Трамп действительно считает, что Крым это Россия. Трамп действительно считает, что Крым это Россия. Вот опять же, понимаете, Трамп, Трампу надо. Четко смотреть, ну как это сказать, на ситу... Ему так преподносят информацию. Кто-то, да. обман ему преподносит, понимаете? В его окружении есть предатели, от которых да. он сам может пострадать. Угу. А эти предатели четко сидят, видите, у Кремля на привизе. Как мы смотрели, того же маска. Да. Вот такая, любезненький, что я могу вам сказать. Про Никополь пытают. Че... Что будет с Никополем? Че... Они... посмотрите, пожалуйста, Никополь, Днепропетровская область до конца войны. Будут ли, будут ли стирать Никополь из лица земли? И взорвёт доля... Доля... доля места, пытает Валентина Зубкова. Давайте посмотрим, дальше будет стирать из лица земли. Дальше. Не, смотрите. Эта ситуация должна подвиснуть. Вот. Что-то должно произойти. Видите, как мы смотрим? Что мы посмотрели Харьков? Здесь, да. видите, подвиснуть башня. Вот это, к сожалению, то, что Никополь да. страдает постоянно. Здесь, ага, здесь, видите, здесь сейчас идет речь о какой-то защите. Чтобы, то есть, что вчера кричали по всем телеграм каналах что американская допомога, зброя летит в Украину, это типа, может быть правда, да? Ну, защита, я не знаю. Тут речь идет, и до этого они говорили, что будет защита. То есть, мы, понятно, что мы сразу все не можем закрыть. Ну, розумієте, у нас же придурочний сусід і сумасшедший сусід, агресивний сусід. А дуже цікаво, а по Трампу все, що він робить, дуже дивно: одне говорить, третє робить. Ви ж бачите, так? Да? Він просто хоче всі потоки грошові будь-які під себе просто да? Так, да, у мене було таке. Не дословно по картам говорю, неосвоєні ресурси. Ну, недаром же він заявляє за Гренландію, так? Да? Неосвоенные ресурсы в Украине, на которые были наложены табу в своё время, это то, что касается Донецкой области. Ну и другие страны. Да. Тут тобто, происходит, що його цікавить не тільки копали, а будь-які фінансові потоки там з Америки, будь що він не хоче все контролювати. Ну да, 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 все передел, переделать все. А Губа не дура. А давайте по, по сухому залишку, він реально контролюватиме всі потоки в Україну? В будет по итогу, да, будет да. Трамп. Контр... Все потоки чего? денег Американские гроши и всего контролировать. Потому что там же тоже разные организации, разные группы это все делают. Кто-то против него, кто-то за. Хорошо, будет Трамп контроль Я чуть чуть вопрос не понимаю. Я понимаю, что помощь будет идти. Контроль за этими да. Да, деньгами. Контроль да. за этими. Да, контроль этим будет контроль за американскими деньгами деньгами Америки, которые будут идти в Украину, будет контроль наложен. Ну, сейчас это тяжело, понятно. Прям <связать> четко. Сейчас это тяжело сделать. <связать> Очень непосильная. Значит, <наша. связать> да, не готовишься до все я почекаю. Да. Ну, смотрите, да, постепенно он придет к этому. Да. Паш Пентакли говорит, ну, все равно, какую вот, <связать> какой, ну, уже, ж, смотрите, Паш, а не туз пентаклей, который уплывал. А уже Папажу это очень мало. Да. Которая что-то может, как-то найдут что-то, но хоть да. что-то, да, как это, хоть З куриці, ну хоч вообще. Да, да, да. ну не йдуйте, Не переживайте, це ж такі люди. Вони, ж, вони зрозуміли просто, друзі, така кількість грошей вкладалася в Україну різні гранти, організації. Ви ж бачили ці переліки, де навіть що Верховний суд був на дотаціях в Америці, Рахункові Палати, БЕП. Ну, коротше, всі органи, які мали б захищати нас з вами, вони працювали по суті на інші держави. Правильно розумієте, пані Єлане? Тобто, та, ми, ми дуже хотіли. Я, честно говоря, я прям дивуюсь, потому что мы так хотели, чтобы Америка нами занималась, то она и занималась нами, выходит. Что мы уже и были у нее под крылом. Были, ну и коррупция тоже была. Не забывайте, да. как сейчас публикуется. Сейчас официально говорят, что 70% от этих денег, ну, как бы, коррупция США, а нам сколько приводят? 40%. Да. 45%. Це, це, це ж якщо вже максимально максимально круто, коли 45%. Так кажуть, 30 до 40%. Ну, а, а у них 70%, ну, у них да, це скрыто. Ну, зачем? Как сказали, називається, хто то сказав умно, у них це називається лобізм Да, у них це лобізм, а у нас. А у нас це? корупція. Ну, бачите, в результаті, що У нас роздор війна, а вони собі заробляють гроші. Як не пишут, ну, да? Хоча, друзі, Аудит витрат на війну проведуть і в Україні, і у США. Це про що ми з вами говорили. Окей. Аудит в Україні що покаже? Американський аудит в Україні. Зараз Американський... польється, посипеться. Це пішло вже посипеться. Американський аудит і в Україні, що покаже. Уже кто-то переживает за это. Очень сильно боятся аудита. Да, уже меняют коренники в каждый батьоха Так, э, тяжело. Тяжело будет им копать. Докопают. Докопают они. И что? Ну, головы полетят. Полетят. Да? Но все равно, если мы смотрим, да? опять же, обратите внимание, то, что, ну, то, что мы каждый день слышим, да, мы воспринимаем, мы уже ссаемся коррупции в Украине, но все равно они показывают, что коррупция, вот эта коррупционная составляющая на войне, то, что касается войны в Украине, которая была, как-то ты жил, еще остается по сегодняшний момент, она все равно больше да, касается США. Угу. А давай тоді, а, а, а аудит США що покаже? Це таки ну, Ваші, Ви прямо відповіли на питання, тобто, по суті, Ви говорите, що ноги ростуть звідти, так? Да? Ні, ну, тому що, якщо вони, як, виглядає, там договореність, залишається якась они... частина. А це... А чому, якщо там залишається, то тут сам Бог ввелів, да, получается? Угу. Це у них лоббізм, ну, Ви ж забувайте, то лоббізм. Що, фолк, розслідування? США. ну там прямо там по крупному там хищение дьявол это когда очень мощные хищения очень большие хищения тут может именно да? смотрите там влада сама власть та которая была угу. Ну, понятно, у нас, собственно, то же самое, да, только в другой начинке. Но здесь вот прямо, видите, сами такие карты выпали. Там какими-то потоками оно разделено у них. Ну, что я хочу сказать? Ну да, как кто-то у нас... Um, Можна обогатілся yeah. так, і yeah. там то ж саме. А як оце їхній аудит вплине на допомогу Україні? Чи буде вона продовжуватися? Тому що ми розуміємо, що вони теж гроші заробили, навіть ну, люди, на що ж ви хочете, хочуть заробити. На країні Нельзя заробляти деньги, понимаєте? А вони ще одну війну починали, вони починають війна вірація там, а там, де треба, і так далі. Що ви Діма сказали? Як аудит вплине на допомогу Україні взагалі? Это, это, это... Ну, тут, смотрите, оно как-то будет к лучшему, потому что, смотрите, будет найден путь, когда это будет, оно, помощь будет идти, uh -huh. но это как-то быстро. Быстро, то есть, то ли целенаправленно, ну, то есть, ну... То есть, что-то поменяется, все-таки устаканится, да. да? Да, да. Дай Бог. А, Будет, пит... смотрите, принято какое-то решение, ну, да. или же мысль какая-то, умные мысли, как вот это, чтобы этого не было. Да. Окей. А, Пытанечка про Миколаев. Что это, чьи загрозы для Миколаева? Загроза для Миколаева. Забрословие Николай, тоже внимание есть внутри uh -huh. те, которые диверсионная деятельность. Будьте внимательны. Uh -huh. Наведение. Опасность идет, жилые дома. Богато поверхов, ну, многоэтажные частные дома, центр, административное здание почему-то. Вот я же говорю, либо административное здание, либо медицинские учреждения. Угу. То, что связано с детьми, будьте очень предельно, идет опасность, идет. Из хорошего, что я могу сказать, что здесь работает, ну, работа ПВО по показана. Передвижение, перемещение. Идет. Угу. Угу. А, тоді у нас там хлопці є військові з Слов'янська, вони просять подивитися Слов'янськ. Чи є загроза окупації, чи що там буде? Чи будуть на, на вони насуватися ближче, чи будуть оп... окупація? В Слов в да. Окупація Слов'янська, набувається. І з сьогоднішньої ситуації. Окупація слов'янська. із сьогоднішньої ситуації. Ну, карта Дежалюк говорит о том, что должно быть так, как вот есть сейчас. Uh -huh. Опасность очень сильная с воздуха. Обстрелы. Будьте смотрите внимательны. Так, это для, для Украины. Для Украины. Так, еще что, смотрите, тоже есть наводчики внутри, есть э, те, которые вот переодетые, диверсанты, я не знаю, люб, любители русского мира, как хотите. Есть опасность отравления наших военных да. славянск. Еда, продукты, пища. Предельное да. внимание, целенаправленное отравление. Кто то, то принципаль будет, да? Да. Э, и какие-то, видите, Нестандартные действия. Это mm -hmm. не впрямую идти, да, а вот yeah. какая-то террористическая деятельность э, внутри, внутри славянского Предельное внимание, предельное. Mm -hmm. Коммуникации, все подземные надо проверить. Э, э, вот эти трубы, там, я mm -hmm. не знаю, все, что с этим связано. То, что любят они, как они пролазят. Mm -hmm. Они а настроены на мощную диверсионную деятельность. Mm -hmm. Днепро. Ну семьи, и дети. Да. Yeah. Работа по во. Ну как бы цели их семьи и дети. В ближайшее время, в скором времени будьте, ну вот как-то перемещение, передвижение, все что с этим связано. Угу. Mm -hmm. То, что сильно горит. Ну, желание оставить без света. Сильно горячая. Так это что? Тут наведение, тут есть какие-то цели. Видите, какие-то цели. Чтобы они были. Э, э, ну, не то, что я уже сказала, а что-то есть другое. Скорее всего, это что-то связано с выробництвом. Uh -huh. и есть какие-то тайные цели, но из, из хорошего, что здесь выпадает с карта защиты, то есть остается под вопросом. Uh -huh. Очень нехорошие карты. Предельное внимание. Посмотрите, какие карты выпали. Со стороны Кремлевской власти вот да. прямо вот с желанием. Поэтому предельное внимание. Господи, дай бог. Лубны. Лубны, Луб Лубинский район, Полтавская область. лубны не лубны может что-то рядом с лубнами есть такое mm -hmm. что-то есть с лубнами или же я не знаю ну, тут тоже башня падает и это именно э, это именно чистая наводка это может быть производство либо каким-то боком это имеет отношение к э, военным но чистая наводка то есть опасность есть такая ну, то есть, это цен или это что-то цен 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 это, это Лубны сами. Это сами Лубны. Дьявол. цен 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 быть цен Витя, mm -hmm. тут якийсь збір інформації, що там донесли їм, що то там є таке. Окей. І тут цікаво, одне питання, що треба ставити таке питання. От, чи буде перемога для України? Оце те, як закінчиться війна, це буде перемога для України? буде перемога. Для нас закінчиться перемога для рок. Это победа для Украины, а это точно это когда Украина возвращает себе все свои территории, семья, целостность. А це буде таке, да? Ну ми возвращаем все, но мы ж не сразу возвращаем, вы ж понимаете. Да, да. да. Отак вот от Лесенкин. Отак вот, вот ваших 4 дорад разбройных сил. Дякую, що ви з нами, підпишіться на мій канал, на канал Лени Бюн і на мій Instagram. Пані Лена, дякую за прекрасний ефір вам. Бережіть себе, бережіть любите. до зустрічі, скоро-скоро.